Всем привет! Первые эмоции. Ребят, мне как-то стрёмно даже в этом лифте ходить. Тут, если что, есть вентилятор. Это что за лифт у нас? Еубрис какой-то. Еубрус. 1000 килограмм. Все, приехали. Что могу сказать? Так, тихо. Все, погнали. Че, на первый? Короче, мы тестируем лифты. И, короче, это... А что наверх поехал чуть-чуть? Я тебе говорил, что он наверх чуть-чуть едет. Это что-то я сам чуть. Ладно, мы уже на полпути. Так. Давай теперь Сейчас. не двигайся. Просто порвется. Да не порвется. Первый этаж. Все, ребят. В чем плюс? Так. Давай ты останешься в лифте и ждем, когда он закончится. До второго попробую доехать. Чего-то он резко стартует. Второй этаж. Вызывай. Что покажешь? Кира, вызывай. Чё за херня такая? Он резко стартует. Че? Ну, раньше он плавно что-то ехал. Потом в третий подъезд. Ладно, всем спасибо, всем.